Ну что, всем привет! Очередная рыбалка на речного монстра на налима. Так, сегодня 7 апреля 2021. Вот бачим на реке Вилюй. Опустил камеру, пока ничего не видно. А только что вот ёршик маленький подходил. Приехали вдвоем. Вон там сел Альберт. Он сидит. Палатку с собой притащил. И в маленькой палатке сидит. А я так сижу. Сейчас время 19:38. Так. Погода сегодня так себе пасмурно. Облака подоспели. Стоят. Ветер присутствует. Северо-восточный. Ну что ж, пожелаем себе удачи. Вот. Берем вот такую дичь-головку. Видно, нет. Мне не видать. Вот кусочек сорожки с озера, который тот раз ловили на выходных. Более такой свеженький. Его вот так насаживаем и опускаем приготовленную нами стоп. Вон он опустился. Видно, нет. 150-миллиметровую лунку. Немножко морозится тут все равно. Ветер дует, поэтому морозится. Так, пока так, наверное, немножко постучим. Так, двинем. Вот, ага. Попробуем заснять. Хорошо. Вон подошел. Налим. Стоит. Поторопился я. Сейчас подойдешь. Ушел. Вот подошел налим, средненький такой. Попытался взять, я подсек и не подцепилась. Он стоит. Опять подошел. Во второй раз пробует.
Тоже не получается взять. Ушел. Уплыл. Что-то не понравилось ему. Поторопился же. Сразу подошел. Сколько минут прошло? Ну, где-то 7-8 минут. И вот я сам проморгал. Ну, небольшой такой. Где-то килограмма на 1,5. Кажись. Что-то я поторопился. Так, время 20:17. 17 минут 9. Так, налим мне подходил один раз, я его проморгал, пустил. После этого не подходил. Не знаю почему. Почему-то нету. Так, значит, закончили рыбалку. Сейчас время 21:41, без 20:10. Сидели где-то 2,5 часа, да? Ага, где-то так. 2,5 часа сидели. Вот Альберт поймал 3 налимов. Так вот. Я одного упустил. С камерой сидел и больше не видел, только одного видел. Ну вот так. Все, рыбалку закончили.